Большой саунд-тест колонки Viking X20S. Минимальная частота, которую она отрабатывает, не 45, а 20 Гц. В отличие от заявленных 45, это намного лучше. Зацените бас-слуху, бля. Громкость 50%. Йоши Джей, Шаталити. Собралась толпа, и что руля капрал. Собралась толпа, и что руля капрал. Она полноценно как сабвуфер отрабатывает с коробки. Звук это заразно. С 2012 года в пляске. Это капрал аудио, пили в Карапас. Сначала для себя, дальше в массы. Чемпион неоднократный. На работе на каждом формате. Даже вот это отдыхает. Вот это Fiera FR750 тоже способна отрабатывать низкочастотный бас. Вот это больше на громкость на 50-60 Гц бас. Ниже она не отрабатывает. 45 с трудом слышно. Здесь 16 Гц и ниже уже не слышно. От 20 и выше охуенно слышно. Вот это где-то от 25-30 Гц отлично слышно. Но вот это просто шедевр. После JBL это достойный конкурент, однозначно. Тут даже Honor и Anker Soundcore отдыхают. Вот для любителей баса. Даже без бас-буста. Я думаю, слышно, если в наушниках это слушать. Мерин 350 лонг, 4.18 уфо. Злая пилуха, фронт, все на прайде. Бежим на прайд, тебе кошмарит штаты. Форд Мондео 4 в пятнахе. На любую тачку руки дай шатку нахуй. Безусловно, в машине жизни сам. Ведь она создавалась, чтобы жах. В итоге отжила свое. В этом году четверка, заценишь орёт. Собираюсь на сезон, а там как пойдет. Соло без пар, фронт 6 без наших гроб. Днем металл, машина подготовлена наверх. По швам, ветер из окна. Дым, электрик, 2, 1, шталите. На царю бассада. Собралась толпа. И по штуля капрал. 2, 1, шталите. Бассада. Собралась толпа. Также я уже проверил. Ее можно вот сюда. Type-C такой же стоит. Подключить USB Type-C, двухсторонний Type-C кабель. Можно подключить к телефону или к ноутбуку или к компу. И она как аудиокарта будет воспроизводиться. Что-то наподобие вот этой штуки у радиочастотных наушников 2,4 Гц. То есть подрубаешь в порт Type-C телефона, вторую в колонку, и у колонки, собственно, аудиокарта есть. То есть как звуковую карту подрубить к телефону через OTG. Ну там так и написано. OTG. Можно CD-карту, флешку ставить, чем я не пользуюсь. Монитор я еще так и не понял для чего. AUX работает хорошо. В режиме AUX и Bluetooth при низкой громкости слышно небольшое шипение динамиков, потому что чуть-чуть тока проходит на среднечастотные динамики, она так еле заметно при каждом звуке, то есть фонит, но это не слышно почти что. Если подрубать Type-C, вообще весь левый шум, весь левый звук полностью пропадает. Ну вот как-то так. А микрофон тоже не проверял, потому что уже у меня такого нету. Но так, по звуку она охуенная. Достойный конкурент JBL, Anker. Тот же Anker Boom 2 Plus в чем-то
Также в чем-то превосходит, в некоторых параметрах даже уступает вот этой колонке. Конкретно по басу вот это по низкой частоте, как SAP отрабатывает, вообще охуенно, по крайней мере на мой слух. У каждого по-разному, кому как зайдет. Ну что, я дальше вот эту хуйню читать. Буду проверять остальную залупу, которая там есть. Но колонка охуенная, своих денег стоит. В данный момент, 9 февраля, она на Озоне минимум стоит 13 тысяч. Где-то она по 15 и 17 тысяч, так что если кто успеет посмотреть или взять, если кто из России, можно на Озоне заказать. На ВБшке ее либо нету, либо она от 15 и до 30 тысяч стоит. X20S Viking.